форсированном режиме. Бой начинается! Силы противника на горизонте. Демо-генератор запущен. Установка дымов завершена. Двигатель в штатном режиме. Торпеды по правому борту. Торпеды за кормой. Обнаружен линкор противника. Вражеский снизу уничтожен. Вражеский эсминец потоплен. Двигатель в форсированном режиме.
уничтожен. Двигатель в форсированном режиме. Вижу вражескую... Команда противника получила преимущество. Команда противника близка к победе. Двигатель в штатном режиме. Неполадки устранены. Торпеды справа по борту. Торпеды по правому борту. Торпеды за кормой. Торпеды справа по борту. Линкор врага потоплен.
Торпеды прямо по курсу. Неполадки устранены. Торпеды прямо по курсу. Торпеды прямо по курсу. Торпеды по левому борту.